Приветствую вас, дорогие друзья! В этом видео я расскажу вам о родовых проклятиях. И сегодня сосредоточимся на проклятии безденежья, бедности. Я расскажу о том, как они влияют на нас и почему так получается, что мы расплачиваемся за грехи наших предков. Меня зовут Валерий Шатилович. Я профессиональный ясновидящий и парапсихолог. Я работаю, консультирую людей в Киеве, в разных городах Украины и онлайн. Ежегодно я консультирую более 1000 человек. Поэтому могу рассказать вам о том, что я наблюдаю в судьбах тех, кто обращается ко мне. Мы все состоим из частиц наших предков. Одна моя коллега, ясновидящая, с которой мы дружим, сказала мне следующую вещь, что она видит душу как ДНК. Это некий набор частиц из наших предков. То есть частичка вашего папы, мамы, бабушки, дедушки, прабабушки, прапрабабушки. И вот так в разных пропорциях складывается душа человека. Получается, что наши предки живут в нас, а мы будем жить в своих детях и в своих внуках. Ну, в общем-то, наука уже описывает это и подтверждает эту гипотезу. Это и есть генетика. Только оказывается, что передаются не только гены, как внешность, как склонность к каким-то заболеваниям или характер, но еще передается и судьба. Именно с этим я и сталкиваюсь практически каждый день в своей практике. Когда ко мне приходят люди и говорят, что у меня не получается заработать, у меня проблема с деньгами, я в долгах, я не могу устроиться на хорошую работу и так далее, и так далее. Когда я начинаю настраиваться на их судьбу, я вижу, что это идет у них по роду. И мы приходим к тому, что там, допустим, 3 поколения назад или 4 поколения назад, чаще всего это похожая история, что предки что-то имели, то есть была земля, были лошади, были коровы, все было на тот момент. Но в какой-то день они всего этого лишились. Домов, скотины своей, драгоценностей. Или это была советская власть, или это пришла война, или это кто-то ограбил, кто-то забрал. И получается, что такой сильный стресс, потеря всего, что на генетическом уровне, на уровне вот этого ДНК появляется страх. Страх иметь деньги, страх иметь социальное положение, страх хвалиться. Почему? Нас всегда учили, не хвались, это же идет оттуда. Никому ничего не рассказывай, потому что тебя могут заложить, тебя могут сдать. И ты можешь все потерять. Даже жизнь, не только деньги. И это с каждым поколением, вот эта программа, она набирает обороты, набирает силу. Причем, очень интересный факт, что, например, если ваши бабушки все потеряли, то ваши родители еще могут прожить жизнь, более-менее, скажем. Еще эта программа слаба. Да, они не богаты, но как-то вот концы с концами сводят. И очень боятся что-то изменить. То уже внуки через поколение или через 2 поколения правнуки очень хотят все изменить, очень хотят заработать, очень хотят жить достойно. Но у них это не получается. Все двери перед ними закрываются. Так работает вот эта программа. То есть в 3-м, в 4-м колене она набирает самую большую свою силу. И ее здесь очень тяжело отработать. Раньше мы, ясновидящие, мы же тоже развиваемся, да? Как развивается весь мир, эволюционирует, появляются какие-то новые знания. И раньше мы бы просто сказали, что у тебя такая судьба быть бедняком, да? А у тебя судьба быть богатым. Я вижу, что ты станешь богатым. А сейчас, когда развиваются эзотерические науки, психология, медицина, все развивается.
И мы уже можем сказать, что это не просто судьба, а что это родовая программа такая. Страх денег или же какие-то внутренние ограничения, что я не должен, например, брать за свою работу деньги. Да, там. Их столько бывает разновидностей, даже не стоит как бы об этом говорить. Это только не на деньги, а есть же программы на любовь, на здоровье. Разные программы бывают. Мы об этом еще обязательно поговорим в других видео. Поэтому подпишитесь на мой канал, поставьте колокольчик, чтобы вы не пропускали эти видео, чтобы вы смогли узнать все родовые вот эти проклятия, которые существуют. И получается, что вот правнуки, внуки, они очень хотят все изменить, но у них это не получается. И здесь очень важно не смиряться с этим, а попытаться раскопать это, найти, кто из ваших предков обладал деньгами, обладал статусом, почему он это потерял, и постараться как-то информационно это исправить. То есть переиграть эту ситуацию хотя бы в вашем воображении. Представить, что ваш, например, там дедушка не отдал все, а, например, что-то спрятал, а что-то отдал. И, в общем-то, не остался бедным, а понял, что надо просто быть сбережливым и более молчаливым и скрывать то, что у тебя имеется. Попытайтесь как-то в вашем уме переиграть эту историю. Но даже когда вы просто будете понимать, что я бедный не потому, что я бестолковый, а потому, что у меня есть вот эта вот негативная программа, и мне просто необходимо с ней справиться, вам уже будет легче. Вы уже сможете, скажем, больше денег зарабатывать. Что еще нужно, чтобы попытаться как-то нейтрализовать эту негативную программу? Обязательно вы должны быть щедрым. Подавать тем, кто просит. Кормить животных, птиц. Как бы вот эту программу, потому что там включается страх и жадность. Такие люди потом, как правило, становятся очень жадными. А вам нужно делать противоположное, то есть делиться, дарить, отдавать. Тогда обязательно к вам будет приходить это изобилие. Что еще можно делать для того, чтобы разрушить вот эту негативную программу бедности? Необходимо составить свое родовое древо и проанализировать, что дали вам ваши предки. Потому что очень часто у людей появляются претензии. Вот мне ничего не дали. А вы проанализируйте. Вот этот ваш предок занимался этим. Там, например, торговлей. И вы сейчас занимаетесь торговлей. Значит, он дал вам этот талант в торговле. Вам надо обязательно его поблагодарить за это. Благодарность, она все усиливает. Когда вы за что-то благодарите, этой энергии становится больше. То есть благодарность – это уникальная такая энергия, которая все увеличит. Если вы будете благодарить за, допустим, 5000, которые вы заработали в этом месяце, то в следующем вы искренне поблагодарили, а в следующем вы уже заработаете 10. Поблагодарили за 10, в следующем 20 будет. Это законы такие, законы энергии, законы космоса, можно сказать. Благодарность, она все увеличивает. Поэтому благодарите своих предков, благодарите за те таланты, которые вы от них получили, благодарите за те деньги, пусть даже небольшие, которые к вам пришли. И таким образом вы сможете сломить эту программу. Также есть специальные молитвы. Вот вы можете почитать их, поискать в интернете, молитвы на отработку вот этой бедности в роду. Ну и, конечно, чтобы полностью разобраться с этим, вам обязательно нужна консультация ясновидящего. Потому что вы что-то знаете о своих предках, а чего-то не знаете. Если вам нужна моя помощь, то в описании к этому видео вы найдете 2 телефона. По одному телефону вы сможете записаться на онлайн-консультацию. По второму телефону вы сможете записаться на живой прием в Киеве. Также есть приемы в Одессе, во Львове. Все это можете уточнить у моих администраторов. И обязательно не пропускайте видео, потому что я буду вам давать и молитвы,
и практики, и упражнения, что нужно делать, чтобы эти родовые проклятия разрушить. Поэтому не забывайте подписываться. Всех вам благ и до новых встреч!